И. И есть в нашей студии Вячеслав Валентинович Симченко, директор товарищества заметной відповідальности Миколаевский тепловозремонтный завод. Я вас витаю. Добрый день. Вячеслав Валентинович, вы как руководитель успешного, насколько мы можем судить предприятия, наверняка знаете вот те вот основные рычаги, которые могут помочь экономике, начиная от предприятия, заканчивая, может быть, целыми отраслями помочь развиться, помочь достичь какого-то определенного поступательного уровня развития. Вот в озвученной на этой неделе программе правительства нашли ли вы те основные какие-то мотивы, тезисы, акценты на том, что необходимо, по вашему мнению? Ну основные Проблемы, которые я вижу, действительно, которые мешают э, работать э, экономике, которые мешают развиваться промышленности, их несколько. Э, безусловно, в первую очередь, это система налогообложения, которая сегодня действует у нас. До сих пор э, придерживаемся теории жертвы Сергея Юлевича Витты, которую еще в середине 19 века им сформулировано. Все-таки мы... Как не печально, но и в этом безнадежно отстали от других стран, хотя уже все те страны, которые принято считать с передовой развитой экономикой, они уже давно придерживаются все-таки либо кенсианства, которое еще в середине 20 века все-таки сформулировано. Либо все-таки уже в конце прошлого 20 века это была теория экономики предложения, там, где очень четко сформулирована и доказана связь между размерами налогов и развитием экономики, развитием производства. Чуть-чуть подробнее а, именно по вот этим вот вариантам, которые связь, я по вашему Ну, очевидно, чем, чем ниже налоги, тем активнее идет развитие производства, чем, тем больше денег находится в стране, на руках людей и идет процесс оборота. Да, была теория монетаризма, но э, она связана как раз в период, еще после просто кризиса, знаменитого 2009 года, когда была проблема перепроизводства, да, родилась теория монетаризма, изъятие лишних денег, потому что когда денег э, в обороте слишком много, они тоже являются стопором развития. Но у нас сегодня э, нет ни денег, нет ни производства, поэтому... Все-таки основным э, стимулирующим фактором является, э, что, я безусловно, это та система налогообложения, которая позволит предприятию работать. То есть налоги должны быть, скажем так, подъемными, подъемными для нашего производства, потому что сегодня, к сожалению, мы и так, э, тут подтвердит каждый, кто занимается производством, что называется, еле-еле сводим концы с концами, потому что это действительно неимоверно тяжело, особенно в силу, той ситуации которая есть сегодня э -э связано с этим второй бич это безусловно абсолютнейшая монополизация всей крупной промышленности то есть фактически вся экономика у нас сегодня монополизирована по отраслям да у нас э -э есть крупные монстры помимо государственных естественных монополий есть такие монстры как Метинвест и Детек, это вся металлургия и вся энергетика. Есть такие монстры, как Приват, есть такие монстры, как ESD. И они диктуют свои о, правила игры, по которым в промышленности работать ну, практически невозможно. А правила простые, они заставляют о, о, производство работать на них о, без предоплат, без оплаты денег, отсрочки. Два, три, четыре месяца вот. понятно, что за эти деньги там съедается вся прибыль. И те предприятия, то есть в итоге получается, что эти олигархические структуры э, фактически становятся еще богаче за счет средних предприятий, которые выполняли для них работы. Постоянно. Безусловно, средние предприятия потихоньку превращаются в мелкие, а мелкие просто закрываются. Идет не наращивание а среднего бизнеса, как идет, опять же, эта тенденция во всем мире. Если крупная олигархическая структура, а монополисты угрожают развитию экономики, то их просто дробят. Всем известен пример Microsoft. При этом есть там стимулы малым предприятиям, и максимально увеличивается ядро среднего бизнеса. У нас же получается наоборот, там где средники, которые еще как-то есть, вот, они, их они либо поглощаются крупными, либо уходят в разряд мелких. И вот. Вот, ну, вот Россия, Россия то, якобы, якобы поборола олигархический капитал, хотя ну, на деле там ну, олигархами ну, стали приближенные. Там, вот, да, а можно, да, можно да, ли это как -то только побороть политические ну, какие вот, Что порадовало меня в этой программе, анонсированное правительством, посмотрим, как это будет реализовываться. Один из ключевых моментов, который меня порадовал, снижение единого социального взноса, там, по-моему с 41% до 15%, но это рассчитано поэтапно в течение двух лет. Безусловно, это способствует э, в первую очередь выведению из тени зарплатных выплат, потому что те системы, э, те проценты платежей, которые сегодня надо делать зарплату, ну, просто для предприятия неподъемные. Э, безусловно, это снижение контролирующих структур там, практически в два раза да, с 56, по-моему, до 28. Это уменьшение налогов, но тут, тут вопрос. Уменьшение их численность, это не значит, что они фактически уменьшатся. Там просто идет процесс слияния ряда налогов, 2-3 в 1, поэтому тут пока, пока непонятно. С НДСом, опять же, это притча во языцах, вот, По-моему, это налог, сколько он будет существовать, столько он будет являться наиболее коррупционным налогом. По нем пока я ответа не нашел. Что... Ну, насколько я, насколько я могу судить, в принципе, вот, сколько себя помню. Принцип, у нас всегда был и налогообложение в первую очередь это нахапать как можно больше сейчас для того чтобы да, да, либо да. кому-то обогатиться либо залатать дыры в бюджете да, вот в текущей верно. в текущей нашей ситуации в принципе насколько вот можем мы рассчитывать что будет именно принято стратегическое решение и действительно реально будут снижаться налоги поскольку деньги то они действительно нужны очень нужны сейчас Знаете, я думаю тут в первую очередь все зависит от политической воли а основной фактор. Если перестанут воровать, то денег хватит. Я думаю, ну, это, да. это, это основное. Это основное, потому что это коррупционная составляющая, это тоже бич, и она доходит до 20%. Это фактически объемы этого же существующего налога НДС сегодня. И это уходит неизвестно куда и как. Поэтому как это будет реализовано? Да, там задекларированная борьба с коррупцией, но только, только Там не, я не увидел решения этой проблемы. То же касается антимонопольных мер. Да, там это задекларировано. Да, новый состав антимонопольного комитета. Но в персонале да, иногда решают, кадры решают все. Но в данном случае смена кадрового состава повлияет ли на качественную работу этой структуры. Ну, пока вопрос, будем надеяться, будем надеяться, что эффект будет, но посмотрим. Э -э основная проблема, ну не проблема, а вопрос, который сегодня э -э актуален для нашей страны, все-таки это экспорт, это экспорт основное поступление валюты но, к сожалению, мы все-таки сегодня являемся э, сырьевой страной в этом плане. Это что касается промышленности, да, это мы экспортируем в основном железную руду. Это касательно сельского хозяйства, это зерно. Вот. При этом хотелось бы, конечно, все-таки нам ну, по чуть-чуть превратиться из страны, которая просто экспорт... из сырьевого придатка, скажем так, в страну, которая экспортирует уже э, результат переработки готовый товар. Вот. А тут Тут, безусловно, все-таки нужна государственная какая-то поддержка, потому что чем больше мы будем производить сами у себя, чем больше у нас будет своих фабрик-заводов, чем меньше мы будем закупать импортного товара. Тут, опять же, опыт того же Казахстана можно взять на вооружение, там, где идет очень явный приоритет для национального производства. Для этого, опять же, Почему? Оно, кстати, тесно связано с коррупцией. Да? Зачастую чиновникам гораздо проще закупить некие товары. Будет а, хоть кевларовые каски, будет а, хоть э, марлевые повязки. Им удобнее закупить это за рубежом, при этом учесть свою коррупционную составляющую, скажем так, чем стимулировать это развитие производства у нас в Украине. Хотя если э, создать какой-то единый реестр, планируемых закупок государством на ближайшие там, на год, на три, на пять лет, э, то наше предприятие, если этот реестр будет в открытом доступе, смогут смотреть и определять, да, если вот планируется там, закупка какого-то товара э, в Европе на какие-то объемы, то можно подумать, может, есть смысл все-таки организовать у себя это производство. То есть, имея такие какие-то перспективы рынка. Я думаю, тут на это бизнес мог бы отреагировать, и у нас появлялись бы тогда и новые рабочие места. Пусть их немного, но они бы появлялись. Ну, я бы все-таки подытоживая нашу беседу, наверное, все-таки еще раз акцентировал на главном условии, чтобы не воровали, да? Тогда в принципе и денег ну, будет хватать, и, и развитие пойдет. Спасибо за беседу. Будем я думаю, постараемся сделать традиционными такие встречи именно на экономическую тему. Поговорить есть о чем без спорта. Всегда с удовольствием. Спасибо.